Всем привет! Сейчас я буду делиться предновогодними ништяками. Ништяки таки доставили. Я их ждал. Но их все-таки доставили. Компания Other World Computers. Они делают, в общем, всякие ништяки для маков. И там, в общем, была такая эпопея. В общем, они в Рашу не доставляют. Но я их лично попросил, и они что-то взяли и доставили. Шло 3 недели, в конце концов дошло. Итого, ништяки. SSD-шник на 120 гигабайт 6-го поколения. Зверски быстрый, они только-только появились. Тут хитрость в чем? Вместе с этим SSD-шником идет такая вот штуковина. В макбукчике, в общем, эта фиговина вставляется вместо сидюка, и в нее сюда можно вставить винт. И, в общем, план такой, что вытащить из макбукчика родной HDD жесткий, вставить сюда, вместо жесткого ставить SSD-шник. На SSD-шнике будет система, все такое, а на жестком будет музыка, кино, все такое прочее. Такой хитрый план. Доставка прикольная, они все там с болтиками, и даже набор отверток положили. Чуваки прикольные. Достаточно недорого, кстати, все вышло. Еще до кучи я взял 8 гигов памяти. У них же они делают свою специальную память для макбукчиков. Вообще макбукчик до 6 понимает, но их память, она работает с 8 гигабайтами. В общем, все удовольствие вместе с доставкой мне пришло примерно $300. По местным меркам, я думаю, очень неплохо. И как бы вот. Сейчас будем скрывать макбукчик. Радоваться жизни. Макбукчик у меня самое первое поколение, который еще просто макбук в Unibody был, не прошлый. Самый первый пластмасс, самый первый алюминиевый. И, в общем, как бы вот. Тут на самом деле все достаточно просто. Батарейка. Вот на родной винт. Родной винт я уже заменил. У меня на 7200 оборотов, как в системнике. Немножко побыстрее и немножко как бы вот. SSD-шник, родной винт здесь просто на одном болту держится. Джобсон все, естественно, предусмотрел. И теперь тут, короче, по периметру штук так 8 болтов нужно раскрутить. Сейчас вернусь. Итого болтики открутились. И, собственно, вот. В этих алюминиевых макбукчиках все достаточно просто. Просто крышку снимаешь, и тут все под руками. В общем, я открутил динамик, открутил CD-шник, DVD-шник, комбэшник. Такой кусок, в общем, штуковины. Здесь на конце у него ничего особенного нету. Его, по идее, можно будет потом по USB подключить и юзать как внешний сидюк. В общем, все встало на место без сучка, без задоринки, как и задумывалось. Чуваки положили все болтики дополнительные. Но все перемещения, передвижения разделов завершены. Диски скопированы. Осталась демонстрация, как это теперь бутится.
Ну вот и все. Ну, не знаю, раза в 2 быстрее, чем обычно. Пошли программы. Тинг-тинг-тинг. Все сразу появляется. Вот, в общем-то, и все. Всем привет, спасибо за просмотр.